работы проводятся. Сейчас возникают некоторые вопросы, как они будут продолжать дальше. Финансирование области на эти дороги на Первомайску выделило еще 2,5 миллиона. Есть распоряжение, то есть в общей сложности примерно 5 миллионов на ремонт Первомайской и железнодорожной. Но Первомайская там больше выделено, там порядка, наверное, 4 миллиона получается на первомайской относительно улицы железнодорожной как только подрядчик получает первую предоплату по этой улице он тут же начинает работы по капитанному ремонту это будет срез дальше асфальт и кстати по этой улице запланировано в том числе установление бордюрных камней потому что дорога будет разваливаться без бордюрных камней Предполагается финансирование на, через область также улицы э, Дзержинского капитальный ремонт. Но это предполагается. Сегодня я могу говорить только о том, что по факту будет профинансировано или уже профинансировано. Это ремонт улицы, еще раз, вот, заводская, первомайская, первомайская в большей части. И улица железнодорожная. Вот это... Процентов в общей сумме получается там сумма порядка 15 миллионов. Таких сумм на капитальный ремонт дорог в городе Желтой годы я не помню, что бы выделялось. На следующий год примерно такой же суммы, такие же суммы предполагаются на финансирование капитальных дорог улиц, вернее, города Желтые Воды. К счастью, управление ЖКК по моему устному указанию на сегодня разработало Кошторосы, то есть то, что называется проектно-сметная или проектно-кошторосная ПКД документация и сделал экспертизу на 8, 8 дорог города Желтой Воды. То есть, если завтра, как я уже скажут на вот вам деньги, у вас есть ПКД, а у нас есть ПКД на 8 дорог города Желтые Воды. Потому что практически все улицы города Желтые Воды. Требует капитального ремонта практически все. Так вот у нас такие документации, такая документация есть. То есть. В случае возникновения возникновения наличия денег в области это деньги за счет областного бюджета. Я задавал вопрос себе раньше, а почему в городе вместо того, чтобы сделать капитальный ремонт, не делают хороший текущий ремонт? Сообщаю. За счет денег областного бюджета могут сделать только лишь капитальные ремонты. Хотим мы или не хотим, только капитальные ремонты. Если они будут тратить деньги на текущий ремонт, это будет нецелевым использованием бюджетных средств. Вот такая вот история. Текущий ремонт города делается за деньги нашего бюджета местного. Был проведен тендер. Тендер выиграла коммунальное предприятие ПЖРО. Желающих там практически не было в этом тендере, они выиграли, тендер был открытый, они эти работы проводят. Есть, конечно, определенные организационные проблемы, как могут они проводят, так и проводят эти работы. Хотелось бы лучше, но это будем разбираться в рабочем порядке. Тем не менее, еще раз повторюсь, текущий, то, что называется ямочный ремонт дорог в городе, улиц города Желтой Воды, проводит у нас коммунальное предприятие ЖРЭО. То, что вы видели, там нарезаны ямы, они это асфальтируют и так далее. Были собраны предприниматели где-то недели две назад города в актовом зале. И им было предложено поучаствовать благотворительно в ремонте улиц города Желтые Воды, перечислив деньги на благотворительность соответствующую. Такое мое было предложение. При этом я, как городской голова, пообещал лично поучаствовать в таком ремонте, перечислить часть своей зарплаты в размере прилично половиной тысячи гривен. На сегодняшний день, кроме как городского головы с перечислением не 3,5, а 3,600 других желающих поучаствовать в благотворительном ремонте улиц города Желтой Воды, не нашлось. В этой связи, в этой связи, что могу сказать? Любите свой город. Спасибо.